Если у вас Hyundai или Kia и появился такой мелкий дребезжащий сверчок, присмотритесь к зеркалу. Попробуйте, нет ли у него люфта. Малейший люфт у него такой, и оно дребезжит, и вам кажется, оно то ли по стеклу отдает, кажется, что в районе торпеды вот здесь что-то дребезжит. Сейчас сниму его и покажу, что вам нужно будет сделать. Снимается оно вдоль стекла, тянете его вниз. Так, снял я зеркало. Вот это крепление, вот само зеркало такое выглядит, вот крепление. Значит, здесь стоит пружина, вот она такая металлическая. Я вот на нее даже термоусадку одевал, но это не помогло. Оно именно люфтит не там, не в пружине люфт, а именно в этом креплении зеркала. Значит, что я сделал? Сейчас неудобно одной рукой. Значит, вот здесь вставляется зеркало в паз на стекле наклеено, который вот в это место заходит ответка на стекле. И вот именно люфт в этом месте зеркало право-лево ходит. Нужно это место уплотнить. Я взял обычную ленту тряпчаную, изоленту для проводки. Отрезал тоненькую такую полоску на всю длину. Сейчас попробую показать. Вот на всю длину. Ну, фокусируйся. Вот на всю длину вот этого паза. И наклеил изоленту. Вот она с этой стороны. Солнце. Вот она с этой стороны, если видно. Вот. Наклеил. И люфт зеркала пропадает. Значит, вам нужно снять эту пружину. Сейчас тут блокировку. Вот эту пружину снять. Чтобы ее снять, нужно ее отодвинуть в сторону. Но я вам, конечно, не покажу одной рукой. Вот ее отодвигаете в одну сторону. Вот тут до упора. И потом это отодвинули, а это тянете в сторону и вот с паза, чтобы у вас пружина выходит. Сейчас сниму пружину, покажу, потом дальше, что делать. Так, вот отлично, пружину я снял. Теперь без пружины берем и где тут? Вот, и вставляем зеркало. Мне не видно. Вот, вставили зеркало без пружины. И пробуйте, есть люфт или нет. Вот вправо-влево вы его шатаете. Вот у меня нет люфта, потому как у меня уже там уплотнено. Теперь снимаю и убираю вот эту изоленту. Я сюда наклеил. Вот как видите, полоска очень тонкая на всю длину. Так, берем зеркало без пружины. Вот, вставляем его и пробуем. Видите? Вот, вставили. Видите, как оно болтается? С пружиной оно, конечно, меньше болтается, но вот этот люфт, все равно он есть. И оно очень бесит. Снимайте. Вы наклейте с одной, вставили зеркало. Если оно без усилия так нормально заходит и нет люфта,
то вставите пружину и вставляете зеркало. Если вам мало одной, наклеивайте и на другую сторону. И без пружины тогда пробуйте. Пробуйте без пружины, чтобы оно нормально заходило. Не супер туго, потому как вы пружину поставите, и вы вообще тогда его не сможете вставить. И все, клеите на одну или на две стороны, и вы про эту проблему забудете. И важный нюанс, почему именно тряпчаная изолента. Она очень хорошо скользит по ней зеркало. Если обычную наклеить, то очень трудно будет вставить тогда зеркало. Поэтому я использую тряпчаную. Ну и все. Ставим зеркало.